ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Понедельник, 9 мая, улица Мира. Именно отсюда начинаются праздничные мероприятия, посвященные главному празднику нашей страны – Дню Победы. Уже с утра, словно в знак скорби по тысячам погибших ухтинцев, над городом дождь. Но строящихся в торжественные колонны горожан это не пугает. Для многих участие в параде – дело чести. Мы считаем, что 9 мая – это такой знаменательный день, который объединяет всю Россию. А в этот день мы тоже хотим быть совместно со всей Россией, своей нашей общественной организацией. В нашей колонии стоят знамя нашей ветеранской афганской организации, знамя пограничников, знамя десантника, знамя военно-морского флота. И, конечно же, с нами рядом знамя Победы. Рядом с шеренгой военнослужащих другой полк – Бессмертный. Эта всероссийская акция в Ухте проходит в 4-й раз. В прошлом году участников было 3000. В этом, по предварительным подсчетам организаторов, уже больше. Несмотря на усиливающийся дождь, в Бессмертном полку стоят целыми семьями. В 1941 году, с ноября месяца они воевали. Вот, Макаров воевал в Тюмрике в танковой дивизии, а это в железнодорожных войсках Сальников воевал. Я даю свои предпочтения своим родственникам и выражаю им благодарность. Парад длится 2 часа. Под стук дождя по площади чеканит шаг те, кто носит погоны по долгу службы, и те, кто таким образом отдает дань памяти павшим. Во имя тысяч женщин, пронесших тяготы войны на хрупких плечах, Ухтинский женский батальон. Следом, также не пугаясь дождя, кадеты, представители национальных автономий, работники градообразующих предприятий и студенты УГТУ. Как только на площади начинает звучать вальс, дождь почти перестает. После парада торжественные митинги, возложение цветов. И словно какая-то неведомая сила разгоняет над стеллой вечный огонь тучи, выглядывает солнце. Как бы благодаря ветеранам за их подвиг и радуясь светлому весеннему дню, Дню Победы. За всех тех, кто отдал своей жизни, юности, здоровья ради мира на земле. У нас было 2 раненых, а у одного не было обоих стоп, у второго не было обоих кистей. И они очень падали духом. Им было по 18 лет. И вот мы уж объединили их в одну палату. И один другому они помогали. Один на закорках носил второго. А там, который без обоих кистей, я ему привязывала ложку. Ему хотелось, чтобы его не кормили, а чтобы он сам в столовую ходил и кушал. Им было 16-18 лет, но они приближали победу, чтобы сегодня мы смогли отметить этот праздник. После митинга он продолжился народным гулянием на нескольких площадках. Традиционно горожане лакомились солдатской кашей, полевую кухню разбили прямо на Первомайской площади и слушали песни военных лет в исполнении творческих коллективов.